После того, как Верховная Личность Бога с помощью своей внутренней энергии оплодотворяет материальную природу, материальная природа производит на свет совокупный космический разум, который называют Хиранмайей. Это происходит в недрах материальной природы, приведенной в движение судьбами обусловленных душ. Комментарий о Божественной милости от Бхактиведанта Мэнор. Процесс оплодотворения материальной природы описан в Бхагавад-гите 14.3. Основой материальной природы является Маха-таттва, источник всего многообразия видов и форм. Та часть материальной природы, которую называют праданой и браманом, оплодотворенная Верховной Личностью Бога, производит на свет все многообразие живых существ. Материальную природу в этой связи иногда называют браманом, поскольку она является искаженным отражением духовной природы. В Вишну-Пуране сказано, что живые существа имеют духовную природу. Энергия Верховного Господа духовна, и живые существа, хотя их и называют пограничной энергией, тоже духовны. Если бы живые существа не были духовными, то описание процесса оплодотворения материальной природы Верховным Господом, приведенное в данном стихе, не имело бы смысла. Верховный Господь никогда не помещает свое семя в лоно, которое не является духовным, а здесь сказано, что Он помещает свое семя в лоно материальной природы. Это означает, что живые существа духовны по природе. После оплодотворения материальная природа производит на свет различные живые существа во всем многообразии видов и форм, начиная с самого великого из них Господа Брамы и кончая крошечным муравьем. В Бхагавад-гите 14.4 Кришна называет материальную природу Сарва-йонишу. Это значит, что материальная природа является матерью всех форм жизни, полубогов, людей, животных, птиц и зверей, а Верховная Личность Бога является Отцом, дающим семя. Известно, что Отец дает ребенку жизнь, а Мать — тело. И хотя семя жизни дает ребенку Отец, его тело формируется в утробе матери. Аналогичным образом в процессе оплодотворения Господь помещает духовные живые существа в лоно материальной природы, а их тела, развивающиеся в лоне материальной природы, принимают разнообразные формы, давая начало многочисленным видам жизни. Этот стих опровергает теорию, гласящую, что жизнь возникает в результате взаимодействия 24 материальных элементов. Жизненная сила исходит непосредственно от Верховной Личности Бога и является полностью духовной. Поэтому, какого бы прогресса ни достигла материальная наука, ученые никогда не смогут создать жизнь. Жизненная сила приходит из духовного мира и никак не зависит от взаимодействия материальных элементов. Дайват кшубита дарминям свасьям йоно парапуман адата вирьям сасута mahatattvam hiranmayam. After the Supreme Personality of Godhead impregnates material nature with His internal potency, material nature delivers the sum total of the cosmic intelligence, which is known as Hiranmaya. This takes place in material nature when she is agitated by the destinations of conditioned souls. Перевод еще раз. После того, как Верховная Личность Бога с помощью своей внутренней энергии оплодотворяет материальную природу, материальная природа производит на свет совокупный космический разум, который называют Хиранмайей. Это происходит в недрах материальной природы, приведенной в движение судьбами обусловленных душ. So this chapter is called the Fundamental Principles of Material Nature. Эта глава называется «Начало материальной природы». Lord Kapila Dev is instructing his mother Devahuti. Здесь Господь Капила Дева дает наставление своей матери Девахути. So these are very extensive instructions. Это очень обширные наставления. They occupy a large portion of the third canto of the Srimad Bhagavatam. Они занимают большую часть третьей песни Шримад Бхагаватам. And they describe many different subject matters. Они затрагивают очень многие темы. But there's a very analytical study of the material nature. Это аналитическое изучение материальной природы. Called Sankhya. Называется оно Санkhya. Prabhupada explains there's also another Kapila who is an atheistic Kapila,
Шрила Прабхупада объясняет, что есть другой капила, капила атеист, who also explains Sankhya philosophy, который также объяснял философию Санхи, but in a very materialistic way. но объяснение его было материалистичным. So here, this Kapila, he is known as Devahuti Putra Kapila. Этот капила известен как Девахути Путра. Srila Prabhupada compiled or published, we can say, a book called The Teachings of Lord Kapila, the son of Devahuti. Шрила Прабхупада, как мы знаем, написал отдельную книгу, где собрал наставления Капилы, и называется эта книга «Учение Господа Капилы, сына Девахути». It actually is a collection, it's a series of lectures on the teachings of Lord Kapila Dev. Эта книга была составлена по лекциям, которые прочитал Шрила Прабхупада по Капила Деву. So there's more detailed instruction and information than we find even in his purports. И в той книге гораздо больше наставлений и гораздо детальнее все объясняется, чем здесь в Шримад Бхагаватам. Of course, it's based on the Bhagavatam, but Prabhupada is lecturing on every day on a different verse. Естественно, та книга и те его лекции были основаны на Шримад Бхагаватам. Шрила Прабхупада проводил лекции по одному из стихов каждый день. But here in the instructions of this Kapila Dev, who is an incarnation of Krishna, the focus is, there's an analysis of material nature, but focus is on the process of devotional service. В этих наставлениях Капила Дева, сына Девахути, самого Верховного Господа, является воплощением Господа, в основном описываются дается аналитическое изучение материальной природы, но основной фокус делается на преданном служении. And even in this analysis of material nature, Kapila Dev is explaining the role of the Supreme Personality of Godhead. Даже делая этот анализ материальной природы, Господь Капила объясняет важную роль Верховной Личности Господа. Because, as Krishna says in the Bhagavad Gita, Aham sarvasya prabhavo mata sarvam pravartate iti matva bhajanti mam buddha bhava samanvita. I am the source of the material and spiritual nature. Как мы знаем, Господь Кришна объясняет в Бхагавад-гите, что я источник материальной и духовной природы. Everything emanates from me. Все исходит от меня. The wise who know this perfectly engage in my devotional service and worship me with all their hearts. Разумный человек, который постиг это, поклоняется мне, занимается преданным служением и поклоняется мне в своем сердце. So, Lord, of course, He is always connected with His energies. Господь, естественно, всегда связан со своими энергиями. But the material energy is in the Bhagavad Gita described as His separated material energy. Но материальная энергия в Бхагавад-гите объясняется как отделенная энергия Господа. And the spiritual energy or the living entities are His internal energy. Духовная энергия и живые существа, они описываются как его внутренняя энергия. There are, different kinds of living entities. Существует много разных видов живых существ. Not many kinds, but different kinds. Существуют различные типы живых существ. There are the eternally liberated souls, or nitya siddha. Вечно освобожденные души или нитья-сидхи. And then there are the nityabada, or eternally conditioned souls. И нитья-бадхи, вечно обусловленные души. The living entities themselves are considered to be tatastha shakti, or marginal energy. Живые существа считаются таташта шакти, либо пограничной энергией. So they may turn towards the spiritual energy or the material energy.
они могут обратиться как к материальной природе, так и к духовной природе. Take shelter of the spiritual energy or the material energy. Как мы говорим, принять прибежище либо в духовной природе, либо в материальной. Although those who are eternal associates of the Lord in the spiritual world, generally they would not come under the influence of the material energy. Вечные спутники Господа, которые живут с Ним в духовном мире, обычно не попадают под влияние материальной энергии. And even the gopis are considered in a special category called Shakti Tattva. Даже гопи их считают особой категорией шакти-татвы. But in general, living entities are considered Tatastha Shakti. Но, как правило, в общем и целом, в подавляющем большинстве живые существа относятся к таташта шакти. But if they take shelter of the spiritual energy, generally they will not again, they will not fall from that position. Но если они принимают прибежище в духовной энергии, то обычно они уже не падают с этого своего положения. Although Prabhupada does say there's a slight chance. Но Прабхупада говорил, что есть маленький шанс на такое падение. 99.9% of the time that will not happen. 99,9% это то, что это не произойдет. But there's always the possibility because the living entity is marginal by nature. Но все равно один маленький процент остается, потому что живое существо обладает пограничной природой. If it falls under the influence of the material nature, it may become very complicated. Если живое существо попадает под влияние материальной энергии, то его жизнь становится довольно запутанной. Prabhupada, he does explain that if the living entity has a desire to enjoy separately from Krishna, Krishna will advise better not. Шрила Прабхупада объясняет, что Кришна советует живому существу не наслаждаться отдельно от него. But if the living entity is insistent, then he may take birth in the material world. Но если живое существо настаивает, тогда оно может родиться в материальном мире. In the 4th canto of Srimad Bhagavatam, it's stated there that when a living entity first takes birth in the material world, he will take birth as a demigod or a human being. В 4-й песне Шримад Бхагаватам объясняется, что когда живое существо принимает свое первое рождение в материальном мире, то это рождение полубога, либо человека. In this way, he is born in a situation where he can get spiritual knowledge. Он рождается в таких условиях, в которых он может получить духовное знание. And if he follows the instructions of Guru Sadhu Shastra, he can very quickly return to the spiritual world. И если он следует наставлениям гуру, садху и шастры, то он может очень быстро вернуться обратно в духовный мир. But if he doesn't take that opportunity, and if he begins to perform karmic activities, then he comes under influence of the laws of karma. Но если он не пользуется этой возможностью и начинает заниматься кармической деятельностью, то он подпадает под влияние законов кармы. Depending on the nature of his karmic activities, he will then fall into a lower species of life. В зависимости от своей кармы, от деятельности своей, он может даже упасть и родиться в более низших формах жизни. And then they take many lifetimes to transmigrate through the different species and come back again to the human form of life. Тогда ему потребуется очень много жизни для того, чтобы трансмигрировать из одной формы в другую и в конечном итоге снова попасть в тело человека. So durlabhamanava janama satsange tarahoe bhavo sindure. The human form of life is very rare. Говорится, человеческая форма жизни – большая редкость. By which one can cross over the ocean of material existence. С помощью этой формы жизни можно пересечь океан материального существования.
Of course, Krishna is very merciful. Конечно, Кришна очень милостив. And he appears in the human society from time to time in order to give us spiritual knowledge. И он появляется в обществе людей время от времени для того, чтобы дать нам духовное знание. As we know, Paritranaya sadhanam vinasaya chaduskritam dharma samstapanartaya sambhavami yuge yuge. In order to deliver the pious and annihilate the miscreants, as well as to establish the principles of religion, Krishna says, I advent myself millennium after millennium. Как мы знаем, в Бхагавад-гите Кришна говорит, что для того, чтобы освободить своих преданных и уничтожить злодеев, а также установить устои религии, я прихожу сюда из века в век. And especially it's very fortunate at this time because after the appearance of Krishna, which happens once in a day of Brahma, then Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu appears. Мы находимся в очень благоприятной ситуации, потому что обычно после того, как Кришна является раз в день Брамы, он уже не приходит, но здесь он вновь пришел, как Господь Чайтанья. Обычно он приходит только один раз в день Брамы. Very, very long period of time. А это огромное время. So Krishna comes and delivers this spiritual knowledge as he has spoken in Bhagavad Gita. Кришна приходит и дает духовное знание, как он говорит об этом в Бхагавад-гите. And also he speaks in the Srimad Bhagavatam. Также он говорит, и его слова записаны в Шримад Бхагаватам. And his pastimes also are very wonderful and very attractive. И его игры, описанные там, тоже очень замечательные и очень привлекательные. So the Bhagavatam also describes the appearance and instructions of other incarnations. Шримад Бхагаватам описывается явление и наставление других воплощений Господа. And so here we find one of the important incarnations, Kapila Dev. Здесь, например, одно из важнейших воплощений Господа, Господь Капила Дева. By studying these instructions, by following these instructions, we can purify our consciousness. Изучая эти наставления, исследуем этим наставлениям, мы можем очистить наше сознание. We can become deeply attached to Krishna. Мы можем очень сильно привязаться к Кришне, глубоко привязаться. That is the qualification for going to the spiritual world. А это необходимая квалификация для того, чтобы вернуться в духовный мир. To be deeply attached to Krishna and also deeply attached to serving Krishna. Быть очень глубоко привязанным к Кришне и очень сильно привязанным к служению Кришне. Because these scriptures like Bhagavatam and Gita, they are not just theoretical knowledge. Эти писания, такие как Шримад Бхагаватам и Бхагавад-гита, это не просто сухие теоретические учебники. These are practical instructions by which any person can transform his consciousness and become qualified to go to the spiritual world. Это практические руководства, пользуясь которыми человек может изменить свое сознание и отправиться обратно в духовный мир. So very important to understand that Krishna is beyond this material nature. Очень важно понять, что Кришна находится за пределами этой материальной энергии. He is not under the control of this material nature. Он не попадает под влияние этого материального мира. We living entities, we are under the control of the material energy. Мы, живые существа, подпадаем под контроль материальной энергии. Mama ivamsa jiva loke, jiva bhuta sanatana manasa stanindriyani, prakriti stani karshati. The living entities in this material world, they are fragmental parts of the Supreme Lord. Живые существа в этом материальном мире – это маленькие частички Верховного Господа. And they are struggling with the six senses, which include the mind. И они находятся в постоянной борьбе с 6 чувствами, которые включают в себя ум. But we should not identify with the mind or the body as a self. Но мы не должны отождествлять себя со своим умом
либо телом. This is common in the material world. Это очень распространено в материальном мире. People, they may think I am this body. Люди могут быть уверены в том, что они и есть это тело. Or I am a combination of the mind and the body. Либо я комбинация тела и ума. I am created by the material energy. Люди могут думать, что я создан материальной природой. Prabhupada was a very strong critic of this kind of mentality. Прабхупада очень резко критиковал подобный менталитет. And therefore he published the book Life Comes from Life. Именно поэтому он опубликовал книгу «Жизнь происходит из жизни». To oppose the scientists who are thinking they can create life from material energy. Он высказывался резко против ученых, которые думали, что они могут создать жизнь из материи. So this verse is also one of the verses which emphasizes the spiritual nature of the Lord and the living entities. В этом стихе подчеркивается то, что Господь обладает духовной природой, так же, как и живые существа. That the Lord impregnates the material nature with the living entities. Господь оплодотворяет материальную природу живыми существами. As Prabhupada explains here in the purport, the material nature is called pradhan. Как Шрила Прабхупада объясняет здесь в комментарии, материальная природа называется праданой. But pradhana is an unmanifested stage of the material energy. Прадана – это непроявленная форма материальной энергии. When everything is in a dormant condition. Когда все находится в спящем состоянии. But when the Lord Mahavishnu glances over the material energy, then the living entities are impregnated into the different living life forms. Но когда Господь Махавишну бросает свой взгляд на материальную природу, тогда живые существа обретают различные формы. Prior to that, of course, we should explain that the material energy is emanating from the body of Mahavishnu. Но перед этим также важно объяснить, что материальная природа исходит из тела Махавишну. Krishna has 6 kinds of incarnations. Кришна обладает 6 типами воплощений. Like the Lila avatars, like Rama, Nrsimha Vamana. Лила аватары такие, как Господь Рама, Нрисимха Вамана. The Yuga avatars who come in each yuga to teach the Yuga Dharma. Юга аватары, которые приходят в каждую югу для того, чтобы обучить нас Юга Дharме. Shaktavesha avatars, living entities who are empowered by the Lord for specific functions. Шактивеша аватары – это живые существа, которые уполномочены Господом для осуществления определенных целей. Just like Prabhu Maharaj came to correct the situation in the world after everything had become very disturbed in the rule of King Vena. Prabhu Maharaj. Да, как, например, Прабху Махарадж, он пришел на эту планету, чтобы восстановить порядок после правления царя Вену. Then there are Manvantara avatars who come in each Manu. Манвантара аватары – это те, которые приходят во время правления каждого ману. The Guna avatars, Brahma, Vishnu, and Shiva, who oversee the different modes of material nature. Гуна аватары – это Брахма, Вишну и Шива, которые отвечают за ту или иную гуну материальной природы. And the Purusha avatars, through which the Lord is expanding the material creation. И Пуруша аватары – это те, с помощью которых Господь проявляет материальную природу. So Mahavishnu is an eternal form of the Lord. Махавишну – это вечная форма Господа. And from his body, when he breathes out, all the different universes come. И из его тела, когда он выдыхает, исходят многочисленные вселенные. And when he breathes in, all go into his body. И когда он вдыхает в себя воздух, то все эти вселенные обратно входят в его тело. So that is the pradhana stage of material nature. Это состояние материальной природы называется праданой. Unmanifested. Непроявленное.
And the living entities, or the conditioned souls, that is, are in a dormant stage within the body of the Lord. И живые существа, обусловленные души, они находятся тоже в спящем состоянии в теле Господа. But when he breathes out, then the different universes are manifested. Но когда он выдыхает, то возникают различные вселенные. And then he expands himself into each universe as Garbhodakshaya Vishnu. И тогда он распространяет себя в каждую вселенную и становится Гарбхадакшая Вишну. So Garbhodakshaya Vishnu only manifested when the material nature is active. Гарбхадакшая Вишну проявляется только тогда, когда материальная природа приходит в активное состояние. And from his body comes Lord Brahma, Из его тела появляется Господь Брахма, who creates the different planetary systems and species, bodies for the different species. который создает различные планеты и различные формы жизни. And then Lord Mahavishnu glances over the material nature and it impregnates the living entities into the various species. И тогда Господь Махавишну бросает свой взгляд на материальную природу и оплодотворяет материальную природу различными формами живых существ. And he also expands as Kshirodakshaya Vishnu, or the Paramatma, Lord in the heart. И он также распространяет себя в Кширодакашая Вишну, который является параматмой, сверхдушой в нашем сердце. Prabhupada explains that the Paramatma is a temporary manifestation of the Lord. Шрила Прабхупада объясняет, что параматма – это временное проявление Господа. Just like when there is some important function, like say Olympic Games or a World Cup coming up here in Russia, a government will appoint a special officer to oversee these activities. Например, когда проводятся большие соревнования, Олимпийские игры или, например, Кубок мира по футболу, который сейчас будет в России, правительство назначает определенного руководителя для того, чтобы руководить организацией этого мероприятия. And after the games are finished, then that officer is no longer required. И как только игры либо соревнования заканчиваются, то в услугах этого человека уже не нуждается. So in the same way, the Paramatma is manifested while the material creation is manifested. Таким же образом, параматма проявляется только до тех пор, пока проявлена материальная природа. That manifested material nature is called Prakriti. Проявленная материальная природа называется пракрити. So the Lord accompanies the living entities while they are active in the material creation, but if they go back into the body of Mahavishnu, then the Paramatma is not active. Другими словами, Господь сопровождает живые существа, пока они находятся в материальном мире. Но как только живые существа возвращаются в тело Господа, то параматма уже не нужна. And in the spiritual world also, there is no need of Paramatma because everyone has got relationship with the Supreme Personality of God. В духовном мире тоже нет никакой нужды в параматме, потому что все живущие там имеют личные отношения с Верховной Личностью Бога. In any case, Paramatma is available in the material world to help us. Так или иначе, параматма есть здесь, с нами, в материальном мире, для того, чтобы помогать нам. Prabhupada said, just like a train runs on two tracks, so in the same way, we get spiritual instruction from within, from the Paramatma, and externally from Guru Sadhu Shastra. Как Шрила Прабхупада объясняет, поезд идет по двум рельсам. Точно так же мы получаем наставления как изнутри от параматмы, так же извне от Гуру Садху и Шастры. So important for us to understand our position and how the Lord's energies are working. Очень важно нам понять, в каком положении мы находимся и как функционирует энергия Господа. So that we can rectify our position. Чтобы мы могли изменить к лучшему наше положение. Or allow the Lord to act upon us so that we become rectified. Либо же просто позволить Господу, чтобы Он помогал нам
улучшать наше положение. Otherwise, if we don't listen to the instructions of the Lord, and if we just act according to our own whims, we are going to become subjected to the punishment of the material energy. Иначе, если мы не будем слушаться и следовать указаниям Господа и действовать согласно своим собственным прихотям, то тогда Господу придется наказывать нас, держать в этом материальном мире. Maya is very powerful. Майя очень сильна. Maya has two potencies in particular. Майя обладает двумя потенциями, в частности. One is to bewilder the living entity, so he doesn't understand his nature. Одна из сил Майи – это приводить в замешательство живое существо, делать так, чтобы оно забыло о своей духовной природе. And the other is to throw the living entity down into the depths of different species of life or material in the material world. И также Майя может бросить живое существо в самые низшие формы материальной жизни. So if we are careless, if we act whimsically, if we perform sinful activities, we'll get punished by the material energy, by Maya. Если мы будем действовать согласно своим прихотям, если мы будем беспечными и заниматься всевозможной греховной деятельностью, то Майе придется нас наказать. Maya means illusion, wrong understanding. Майя означает иллюзия, неправильное понимание. The material energy in and of itself is actually Krishna's energy. Материальная энергия сама по себе это на самом деле энергия Кришны. Just like Krishna says in the Gita, Daiva hiyesha gunamayi mama maya duratyaya mameva ye prapadyante mayametam taranti te. That this divine energy of mine, he said, divine energy consisting of the three modes of material nature is very difficult to overcome. Кришна говорит в Бхагавад-гите, эту божественную мою природу, он именно подчеркивает божественную природу, состоящую из трех год материальной энергии, очень сложно преодолеть. But one who has surrendered to me can easily cross beyond it. Но тот, кто предался мне, с легкостью может выйти за пределы. So that he is calling the material energy his energy and a divine energy. Таким образом, он называет материальную энергию, его энергию, божественной. So we have to develop the proper understanding of Krishna's energies. Мы должны развить в себе правильное понимание энергии Кришны. That's why there's such extensive description as this here in the Вот почему в Бхагаватам так подробно это все объясняется. Prabhupada, he explained actually for a Krishna conscious person, he can see everything spiritually. Шрила Прабхупада объясняет, что человек, обладающий совершенным сознанием Кришны, может совершенным образом видеть все вокруг. He said that spiritual means remembrance of Krishna. Он объясняет, что духовное значит памятование о Кришне. Just as Krishna says in the Gita, for one who sees me everywhere and sees everything in me, I am never lost to him, nor is he ever lost to me. Как Кришна объясняет в Бхагавад-гите, что тот, кто видит меня во всем, и того, one who sees me everywhere and sees тот, кто everything видит in меня me, везде и все видит во мне, I am never lost to я him, никогда не потерян для такого человека, nor is he ever lost to и me. он никогда не потерян для меня. So that is spiritual vision. Таково духовное видение. So in that sense, the devotee, he uses everything in Krishna's energy, in Krishna's service, and therefore it spiritualizes it. Таким образом, преданный использует все в служении Кришне, и даже материальное одухотворяется. Even his body becomes spiritualized because always being used in Krishna's service. Даже его тело одухотворяется, поскольку оно постоянно используется в служении Кришне. So material means forgetfulness of Krishna. Материальное означает забвение Кришны. As soon as we become forgetful of Krishna and act according to our own whims, then we come under the control of karma,
and the external energy of the Lord. Как только мы забываем Кришну и начинаем действовать согласно своим собственным желаниям и прихотям, мы попадаем под влияние кармы. Therefore, we must keep in contact with Krishna through this process of devotional service. Таким образом, нам очень важно постоянно быть на связи с Кришной через этот процесс преданного служения. And that process in Kali Yuga is based on chanting Krishna's holy names. И этот процесс, этот метод в Кали-югу, он основан на воспевании святых имен. In this Kali Yuga, it is said in Chaitanya Charitamrita, Krishna has incarnated in the form of the holy name. А в читании Чаритамрити говорится, что в Кали-югу Кришна воплотился в форме своего святого имени. So, to associate with Krishna means constantly chant the holy names of Krishna. И таким образом общение с Кришной – это постоянное воспевание Его святого имени. And the more attentively we chant, the more closely we associate with Krishna. И чем внимательнее мы воспеваем, тем ближе мы становимся к Кришне. So we are so fortunate that Krishna has come 5,000 years ago personally and given us the Bhagavad Gita and other spiritual instructions. Мы настолько удачливы, что Кришна явился сюда 5000 лет назад и дал нам наставления в форме Бхагавад-гиты. And especially that Krishna has come in the form of Lord Chaitanya Mahaprabhu. И мы особо удачливы, потому что Кришна явился вновь как Господь Чайтанья, showing us practically how to engage in Krishna. и показал на собственном примере, как заниматься преданным служением Кришне. So what were the activities of Lord Chaitanya? Especially Harinam Sankirtan, to loudly chant the holy names of Krishna and inspire others to join in that chanting. Чем занимался Господь Чайтанья? По большому счету он занимался именно Харинама Санкиртаной, громким пением святых имен и привлечением людей к этому пению. And he would regularly hear the Srimad Bhagavatam, Он регулярно слушал Шримад Бхагаватам. gave great stress to Srimad Bhagavatam. Он особо выделял и подчеркивал важность изучения Бхагаватам. He associated with advanced devotees and discussed Krishna consciousness with them. Он общался с продвинутыми преданными и обсуждал с ними сознание Кришны. He loved to worship Lord Jagannath and participate in festivals such as Rath Yatra. Он любил поклоняться Господу Джаганатхе и участвовать в таких фестивалях, как Радха-ятра. And also to visit holy places. Он также любил посещать святые места. A lot of time in Puri, also went to Vrindavan. Он провел много времени в Джаганатха-пури, но также ходил во Вриндаван. Also visited many holy places in south of India. Он также посетил много святых мест в Южной Индии. So he explained that there are 64 aspects of devotional service. Он объяснял, что существует 64 аспекта преданного служения. But the 5 of these he stressed in particular. Но 5 видов этого преданного служения он особо подчеркивал. Sadhusanga Nama Kirtan, Bhagavat Shravan, Mathura Sri Murtira Shradaya Sivan. Association of devotees chanting the holy names, hearing the Bhagavatam. Общение с преданными, воспевание святых имен, слушание Бхагаватам. Visiting the holy places or living in the holy places. Посещение святых мест или же посещение этих мест паломничества. And worshipping the deity with devotion. И поклонение божествам с преданностью. So these were the main activities of Lord Chaitanya, as I explained. Таковы были главные виды деятельности Господа Чайтаньи, как я объяснил. And Шрила Prabhupada has created ISKCON based on these 5 principles in particular. И Шрила Прабхупада создал ISKCON, основываясь главным образом на этих 5 принципах. And to give others also the opportunity to engage in these activities. И он также хотел, чтобы была у других возможность вовлечься в эту деятельность. So these are the activities of ISKCON, to allow devotees to gather together and have sadhu sangha. Именно на этом основан ISKCON. Мы делаем так, чтобы преданные имели возможность собираться и обсуждать. As Prabhupada said, businessmen, they like to gather in the
Chamber of Commerce, the stock exchange. Шрила Прабхупада объяснял, что деловые люди, им нравится собираться в каких-то политических партиях, палатах, на биржевых рынках. Sport fans, they'll go to the stadiums. Спортивные фанаты собираются на стадионах. But persons who are seriously interested in spiritual life, they can come to ISKCON. Но те люди, которые искренне интересуются духовной жизнью, могут прийти и собраться в Исконе. And here there should always be regular chanting of the holy names and hearing of the scriptures. И здесь должно постоянно, регулярно проходить воспевание святых имен и слушание и обсуждение Писаний. Therefore, Prabhupada established morning and evening programs and encouraged the devotees to participate. Именно поэтому Шрила Прабхупада учредил, основал утренние и вечерние программы и вдохновлял преданных, чтобы они участвовали в них. Come together regularly and relish chanting the holy names together. Регулярно собираться и вместе наслаждаться воспеванием святых имен. Relish hearing from the scriptures together. Наслаждаться тем, чтобы слушать из Писаний вместе. Relish serving the deities together. Наслаждаться совместным поклонением божествам. Take prasadam. Наслаждаться совместным принятием прасада. In this way, always remain in a pure condition, remembering Krishna. Таким образом, мы будем всегда оставаться в чистом состоянии, памятуя о Кришне. So automatically, it makes this place a holy place. И автоматически это место считается святым местом. And whenever we get opportunity, we can go to Vrindavan or Mayapur, where one's devotional service is magnified. И когда у нас есть возможность, мы должны отправляться во Вриндаван или Майяпур, где преданное служение увеличивается в разы. So in this way, Srila Prabhupada has created the conditions for millions of people to advance in Krishna consciousness and go back to the spiritual world. Шрила Прабхупада создал условия для миллионов людей, и они могут воспользоваться этим и продвинуться духовно. Gather together in the temples or in the homes and chant and hear about Krishna. Люди могут собираться вместе в храмах, либо же на домах, на квартирах и вместе прославлять Господа. Thus we can, taking the guidance and assistance of Krishna, Lord Chaitanya, our acharyas like Srila Prabhupada, we can become firmly fixed on the spiritual platform and become eligible to return to the spiritual world. Если мы воспользуемся этим, то и будем твердо следовать наставлениям Кришны, Господа Чайтаньи, тогда мы сможем утвердиться на этом духовном пути и вернуться домой. Or if Krishna wants to send us back to preach in the material world, we can accept that service by His mercy. Но если Кришна захочет отправить нас обратно сюда, в этот материальный мир, чтобы проповедовать здесь Его послание, мы тоже с радостью примем это служение. Не так ли? In any case, we are the servants. В любом случае мы являемся лишь слугами. And we are the servants of the servants. Мы слуги слуг. We should endeavor. Мы должны делать все от нас зависящее. You see, devotees don't aspire to go to Vaikuntha just to do nothing there. Преданные не стремятся на самом деле попасть на Вайкунтху и просто там расслабляться. Devotees are eager for service. Преданные очень хотят служить. So wherever Krishna sends us, we should be grateful. И куда бы Кришна нас ни послал, мы должны быть Ему за это благодарны. Just keep taking shelter of His lotus feet by following this process. Просто продолжайте принимать прибежище у Его лотосных стоп, следуя Его наставлениям и занимаясь преданным служением. So Hare Krishna. Any question here or comment? Есть ли вопросы или комментарии? Я понимаю, что у нас все-таки надежда еще есть, да? I can understand we still have a hope Духовный мир. Yes. to get back to the spiritual world. Надежда есть. All silent. Да, у нас все еще есть надежда вернуться в духовный мир.
Большая награда. As long as we keep in the association of devotees and keep practicing Krishna consciousness. Самое главное – это оставаться в обществе преданных и продолжать практиковать преданное служение. But if we give it up, we can expect repeated birth in this material. Но если мы оставим учение преданных, то, скорее всего, есть шанс, что мы снова вернемся и будет повторяться рождение и смерть. Highly likely. Это очень вероятно. So careful. Поэтому будьте внимательны. Yes, please. Осторожны. Харе Кришна. Вы знакомы со Шрилой? Вы же знакомы со Шрилой Прабхупадой. Расскажите, пожалуйста, какие у вас отношения были со Шрилой? Как вы познакомились со Шрилой Прабхупадой? You definitely knew Srila Prabhupada, and so she would like to listen to some stories. How you met Srila Prabhupada, if you have any personal stories with him. Well, that takes a long time. На это потребуется очень много времени. But anyway, how I met Srila Prabhupada, Я расскажу, как я встретил Шрилу Прабхупаду. first I saw the devotees on Harinam Сначала я увидел преданных на Харинаме in London, в Лондоне, and I got a magazine. и мне дали журнальчик. Mandakini Mataji sold me the first magazine. Мандакини Матахи продала мне журнал. And then I had gone on holiday to Canada А затем я поехал на каникулы в Канаду. and found a Prabhupada's Gita, the small one, abridged Gita, in the apartment of one friend. И нашел в квартире своего друга маленькое издание Бхагавад-гиты. На самом деле это была краткая ее версия. And I took it with me and read it. Я взяла ее с собой и прочел. So in this way, especially by reading Prabhupada's Gita, I especially important message I understood from it is that one should find a bona fide spiritual master. И когда я прочитала Бхагавад-гиту, самое главное, что я из нее понял, это то, что человеку нужно найти истинного духовного учителя. On the way back to UK, И когда я возвращался обратно в Великобританию, I stopped in New York for one day я остановился в Нью-Йорке на один день and saw a big Harinam party. и увидел большую Харинаму. Actually, I went to see a film. На самом деле я хотел пойти в кино. Я пошел. Я пошел в кино, And I saw a film called Death in Venice. и я увидел фильм под названием «Смерть в Венеции». It's based on a book by Thomas Mann. Этот фильм был основан на книге Томаса Мана. He's a famous German author. Это знаменитый немецкий писатель. But very morbid book. Morbid? Death in Venice, you know, it's about depressing some old person, you know, in a sanatorium. Но этот фильм, он такой удручающий, депрессивный. Там про старого человека, который в санатории свои дни проводит. I don't remember all of Я не that. помню деталей. Психушки, хорошо. Я не знаю этот фильм. But very depressing. But when I came out into the street, then I saw this big Harinam party, 60-70 И devotees. я вышла из кинотеатра в таком подавленном состоянии, и тут увидела Харинаму, 60 или 70 блаженных преданных. Bright-faced, Яркие лица, and счастливые, bright clothing, яркая одежда, and very loud kirtan. очень громкое пение. And then a devotee came and sold me another magazine. И преданный подошел и продал мне еще один журнал. And he said, please come to our temple. И он сказал, пожалуйста, приходи в наш храм. I said, I cannot, I'm going to London this evening. И я сказала, извини, не могу, я сегодня вечером в Лондон улетаю. He said, you can go to the temple there. И он сказал, можешь там в храм пойти? The address is in the magazine. И адрес есть в журнале. So a couple of days after I came to London, I went to the temple. И через несколько дней после этого, когда я уже вернулся в Лондон, я пошел в храм. Devotees gave me prasadam, it was lunchtime. Преданные накормили меня просадом, было время обеда. Then they said it's time for Harinam. Потом они сказали, сейчас время идти на Харинаму. They took me on Harinam for 3 hours. И тут же я пошел на Харинаму, провел там 3 часа на Харинаму. And then when we came back, they said, please stay. Today the spiritual master will be giving lecture. И тогда после Харинама они сказали, пожалуйста, не уходи, оставайся, потому что сегодня духовный учитель будет вечернюю лекцию давать. So
It was great fortune. Это была великая удача. Шрила Prabhupada was there in the London temple. Шрила Прабхупада был тогда там, в лондонском храме. So first evening, I heard him speak. И в первый же вечер свой я услышал его лекцию. And could see he was very powerful spiritual personality. И я видел, что он очень могущественная духовная личность. Very pure. Очень чистый. And very, very serious also. И очень серьезный. And his lecture was very serious. Его лекция была очень серьезной. And there was a tremendous feeling of devotion to Prabhupada amongst the devotees. И среди преданных царила эта атмосфера, это чувство преданности Шрилы Прабхупады. In fact, I didn't want to leave the temple. На самом деле я даже не хотела из храма уходить. All the guests left. Все гости ушли, But I stayed behind. а я остался. And I climbed up to the second story. Забрался на второй этаж. And then one Mataji came, what are you doing here? И тогда одна Матаджи меня спрашивает, ты что здесь делаешь? She called the temple commander. Она позвала управляющего храма, президента храма. Because actually that was just outside Prabhupada's door. She was afraid I would go into Prabhupada's room. Потому что на самом деле там на втором этаже я оказался прямо возле комнаты Шрилы Прабхупады, и она боялась, что я начну его беспокоить, пойду к нему. So the temple commander took me to the front door. He said, you know, Krishna will take care of you. Come back again tomorrow. И тогда президент храма, он сказал, давай, уходи. Проводил меня до входной двери, сказал, Кришна о тебе позаботится, возвращайся завтра. So I came back a couple days later. Через несколько дней я вернулся опять в храм. Was Sunday feast. Была воскресная программа. And again heard Srila Prabhupada lecture. И снова я услышал лекцию Шрилы Прабхупады. And then the devotees invite me to join the temple. И тогда преданные пригласили меня присоединиться к храму. They said, just have to shave your head. Они сказали, тебе просто нужно побриться. So I agreed. Я согласился. So there, that's the first time I Это saw была первая встреча со Шрилой Прабхупадой. Я хотела спросить, сегодня говорили про параматму, а вот освобожденные души, они действуют, когда они приходят в материальный мир, параматма действует, или Кришна их контролирует? You were talking about Paramatma today. So when eternally liberated souls come to this world, do they have Paramatma inside them? Are they guided by Paramatma, or are they just guided by Krishna personally? Well, I think we could assume they're guided by Krishna personally, but Paramatma is also there to assist. Мы можем предположить, что ими руководит лично Кришна, но также в них присутствует Параматма, тоже руководит им. Can assist it. То есть она может и помогать тоже. Yeah. И в одной Панишаде я прочитала, что когда человек свернет пространство словно кожу, и без распознавания Бога он как бы достигает своих целей. Не совсем понятно, что значит свернуть пространство и для чего, если человек может обладать Свернуть пространство. словно кожу, и без распознавания Бога он достигает как бы своей цели. She was reading in one of the Upanishads, she doesn't say which exactly, that when a person can kind of compress the space as he would take off his skin, something like this. I don't understand that. It's something metaphoric. He can actually make the space tighter as he would take off his skin, and then he wouldn't. Он поймет или он не поймет? Он и без тогда, когда человек свернет пространство словно кожу, он и без распознавания Бога достигает как бы своих целей. Okay. He can achieve his goal even without knowing God. Really strange metaphoric thing. I don't know. I can't answer this question Я не because могу объяснить, я не могу ответить на этот вопрос, I cannot see the text. потому что я не вижу текст, оригинал текста. And also don't know how acharyas would comment on such a
И не знают, каковы комментарии ачарьев по этому поводу. Which Upanishad? Какая именно What's the Упанишад? exact verse we have? Какой конкретный стих? Okay. Мы знаем, есть духовный мир и есть материальный мир, а душа, она пограничная энергия. А пограничный мир есть такой? The souls belong to the marginal energy. But is there a marginal world? I have not heard of that. Никогда не слышал об этом. Okay, Hare Krishna. Thank you. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki, Shrila Prabhupade ki, Samaveta Bhakta Vrinda ki, Shri Nittai Satchinandana ki, Nittai Gaur Premanandi.